Да, вот такая вот у нас красота тут. Так, начать игру. Давайте будем. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось Давайте возвращаться домой послушаем. ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я. Однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Прикольно. Так мы с вами в клетке. Так, я уже проходил. Так что Нужно выбираться отсюда. да, спасибо за подсказочку. Веревку дергать мы не будем, потому что он сразу же это заметит. Думает, что у меня так лагает. Я уже и спидранил эту игру. Нет, нет. Закрываем. Что-то у нас сильно даже лагает, не знаю, мне кажется. Напильник изолента. Нужно поскорее вернуться в клетку. Ладно, пофиг. Что-то у нас реально сильно с вами лагает. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, он идет. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Казалось. Нам надо выйти. Боже, почему у нас так лагает, ребят? Чё-то, мне кажется, я немножко даже и передумал с ним метель снимать. Он так лагает. 6.1 пароль. 2. 9. Ема. Так, вводим. Что будем вводить? Эй. 6.1. 2. 9. Дверь. Открываем. Вот смотрите, вон там, в том помещении была маска, которую я уже даже забрал. Боже, почему? Что-нибудь есть в шкафе? Ой-ой. Забираем. Тут тоже ничего. Хорошо. Думаю, мы эту игру будем иногда спидранить. Да, потому что я уже один раз спидранил эту игру. Конечно, не на видео, но я ее заспидранил за 7 минут. Как бы, да. Так. Отодвигаем, забираем лом. Так, и что-нибудь в шкафчике? Ничего нет. Так, отодвигаем календарик. С 2013, а у нас уже 2023. Так, он меня не замечал, когда я собирал кирку. Можно открыть и быстро бежать. Черт.
Что можно закрыть? Сейчас быстро все проверим. Так. Ну, вроде все норм. Можно залезать. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Он нас запугивает, когда говорит, что-то здесь не так. Он нас запугивает. Так, идемте открывать дверь. Мы с вами почти прошли первую главу, кстати. А благодаря Топси я научился это проходить серьезно. Так, что нам надо? А, да. Так, у нас тут выпала отвертка, которую я подобрал. Часть кирки. Ё-моё, ребят, что так лагает? Все, кирку собрал. Сейчас надо быстро будет отколотить и сразу в клетку. Твою же мать! Так, сейчас он будет нам нести подарок. Так, дверь быстро закрываем. Панель управления я уже отключил. Быстро в клетку, быстро. Скажу, я даже строил свой проект метели. Да уж. Мы, кстати, с вами уже пришли, можно так сказать. Вот он, подарок несет, сказал же. Главное при нем двери не открывать, потому что в 3 главе, да, нас разработчик обезопасил, и там можно хоть на дверь тыкать. Так, погоди-ка. Угу. Подожду. Что-то здесь не так. А что такое? Видимо, показалось. Да, тебе показалось. Все, мы с вами уже прошли. Все, открываемся. Бежим смотреть, что в подарке. А тут у нас, конечно же, был болторез. Так, дверь открыть. Думаю, можно сразу же включить пока этот. Сильное напряжение. Тут у нас доска. Все готово, будем сейчас лифт включать, мы с вами прошли. Нет. Какого черта? Да, мы бежим. Можно, кстати, воду там не сливать. Мы с вами все равно придем. Давайте тогда прощаться. Давай, быстрее. Давай быстрее, пожалуйста. Сейчас маньяк уже ломиться будет в дверь. Он только начинает ломиться, когда уже лифт поднимается. Ну, подъехал уже. Давай. Идем. Так можно сразу, кто не знает, тут можно выбить стену, чтобы получить маску. Вот выбивается стена. Тут сразу видно потемнение. Я уже сбегаю, маньяк. Ты меня не понимаешь. Сейчас мы с вами уже сбежим. Так, нам тоже. Я не буду быть проклят. Я не хочу. Так, ребят, тогда всем спасибо за просмотр. Вы знаете, как проходить первую главу метели благодаря мне. Всем удачи, всем спасибо. С вами был, как всегда, я, Ленчик Плей. И всем пока. Прохождение 7 минут 50 секунд. Да.